Когда голос играет Фауста под руками из клавиш рояль, трепет лермонтовского паруса поднимает нас всех над собой. Исчезает куда-то политика, и ты вдруг всепланетно летишь, превратившийся в повелителя, всенародный, свободный латыш. Ты летишь над бомбежками, вьюгами, с черным айсбергом чародей, над тупыми националюгами, разделяющими людей. Шар земной, разве не настанался ты? Породни своей музыкой всех музыкальной национальности, молчаливейший человек.